Здравствуйте, с вами канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам про Кадебо. Уравновешенный, ласковый, домашний любимец, умеющий перевоплощаться в грозного защитника, если хозяину угрожает опасность. Родиной гармонично сочетающего в себе противоположные качества Кадебо считается остров Майорка. С испанского языка название породы переводится как «бычий пес». Когда-то Кадебо были участниками традиционной испанской корриды. Они защищали тореадоров. Сегодня эти животные во всем мире известны как прекрасные собаки-компаньоны. Собака-компаньон, собака для дома, собака с хорошим, скажем так, охранник семьи. Он очень любит людей, но тем не менее он насторожен посторонних. Кадебо – массивная, крепкая собака. Рост в холке у представителей породы обычно колеблется от 52 до 58 сантиметров, а вес, как правило, составляет от 30 до 38 килограммов. Голова у этой собаки большая, с развитой челюстью. Уши закладываются в виде розочки и не купируются. Кадебо не агрессивная собака, она прекрасно находит общий язык со всеми членами семьи, особенно нежно относится к детям. За доброту к маленьким членам семьи ее даже нарекли одной из лучших собак-нянек. Собака не агрессивная, не агрессивна никому, никаким другим животным, за исключением крупных кобелей. Но это не агрессия, это не зооагрессия, это элементарное деление территории. Я хозяин, он крупный, такой альфа-самец, поэтому он крупных кобелей не любит. Ну, это, наверное, у всех крупных собак, пород собак, кобели друг друга недолюбливают. Вот, а так, кошек мы любим, птичек мы любим, всех мы любим, детей мы очень любим. Для Кадебо важны ранняя социализация, воспитание с самого детства. Если не уделить этому должного внимания, когда собака еще будет щенком, можно столкнуться с проявлениями беспричинной агрессии в будущем уже у взрослого представителя породы. Что касается особенностей ухода за собаками Кадебо, то здесь все достаточно стандартно. Мыть представителей породы необходимо по мере загрязнения. Также рекомендуется периодически осматривать и протирать глаза и уши, подстригать когти. Шерсть у Кадебо короткая, поэтому уход за ней не сложен. Через день нужно чистить ее с помощью резиновой щетки. Ухаживать за такой собакой, за такой породой, как Кадебо, это шерсть, вы видите, он гладкошерстный. Единственное, во время линьки его почесать. И все, и витаминки. Средняя продолжительность жизни собак породы Кадебо составляет от 10 до 14 лет. О других интересных породах вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!